Добрый день. Рад быть с вами. Вы знаете, мой голос пугает меня. Было бы хорошо, если бы эти были спереди, а так мне кажется, что я еще сзади. Слава Богу. Спасибо вам, что принимаете меня. Спасибо, пастор Сергей, за приглашение. Он приглашает меня, когда его нет. Знаете, как говорят, приходите домой, когда нас нет. Вот я буду знать. Когда он меня говорит, приходи, значит, что его нет. Слава Богу. Но Иисус есть. Он вечный. Он был, Он есть и будет. Слава Господу. Аминь. Поэтому я думаю, что у нас будет хорошее время. Он сам будет говорить нам то, что нам надо. Аминь. Знаете, у нас нет ничего более ценнее, чем Его Слово. Вот я приехал немножко раньше, я думал, что у вас уже не в 10. Так быстро спешил, что приехал. Это даже хорошо. Вот когда я сел и сидел в это время, читал Библию и... Нет, говорит, читать Библию, я буду вас обманывать. Я думал о своем, и в какой-то момент я Библию открыл. И там открыл вот этого «Песни песней». Я вспомнил я, как сказать, в школьные времена, когда, как это называется, в семинаре, или как, мы читали Библию, и вот, вы знаете, подростки, да, 15, 14 лет. Это время, когда, вот если ты мальчик, все девушки красивые, если ты девушка, все мальчики красивые. Тоже, вы знаете, это было такое. Вот в это время и вижу песни песней. Вот как сказать ей, что я ее люблю? А есть песни песней. Вот эта книга, вот открывали и высылали. На то время смс-ки не были. Записки в классах. Посылали вот эти записки. И вы знаете, я посмотрел эту книгу и говорю, интересно, я помню, когда я начинал миссионерское служение, одна женщина меня выгнала из ее дома. Пастор приехал проповедовать, и я сказал, давайте откроем книгу «Песни песней». Она мне сказала, выйди отсюда. Эта книга, нельзя ее читать. А я вспомнил, когда я был маленький, читал «Песни песней». Когда я стал взрослым, меня запрещают читать «Песни песней». Вы знаете, к чему? К тому, что, вы знаете, вот мы, христиане, выбираем, что нам читать. У нас есть книги, которые считаем, что можно. А есть книги, которые, вот, например, «Откровение». Вы ее читаете? Часто? Ой, хороший вы верующий, вот вы такие хорошие христиане. Знаете, вот однажды моя жена папа лежал в больницу, ее папа лежал в больницу, и она дала ему книгу эту Кеннета Хейгена. Вот она сказала, вот папа, почитай хорошую книгу, это вам поможет. И она дала ему книгу, как называется еще там, про изгонять бесов, власть верующего. Вот это такая книга «Власть верующего». А это, вы знаете, такой советский человек, бывший прокурор, там, в те времена, вы знаете, такой мозги, такой квадратный брат, и это не надо, чтобы он это увидел. Вот такой квадратный мозги, и он берет, открывает. Тот, кто читал эту книгу, помните, он сразу начинает рассказ про то, как какой-то бес у него появлялись и так далее. Закрыл книгу, поставил в сторону. Мы приезжаем к нему в больницу, он говорит, что за книга вы меня дарили? Там одни бесы и бесы и бесы. Что это за книгу? Вот он не почитал то, что там написано «Власть верующих», но он видел только о бесах. Вот есть люди, которые не читают Откровение, потому что тоже там рассказывают о том, что будет. Или о том, что происходит. Или о том, что было. Я не знаю. Каждый смотрит, как может. Но многие не читают эти книги. Есть выборочные книги, есть книги. Вот я почему не люблю использовать? Мне надо проповедовать, да? А я думал, что можно просто пообщаться.
Да, можно, да? Ну ничего. Вот я не сильно люблю читать вот эти электронные планшеты, Библию вот это. Я не понимаю это. Мне проще вот так. Понимаете, когда ходишь, люди видят вот так написано, выгляжу я верующим. А то на планшет не поймут. Вот, а вот у меня скачали Библию в этом на планшете, и там Библию вижу, там книга Товит, книга, кого еще там, Сирак, вторая, третья книга Ездра, вот эти всякие вот это. Ох, интересно, вот я подумал, там и католическая, и протестантская, и православная Библия, все вместе. Вот оно там вошло. И вот моя дочка спрашивает, папа, все это Библия? Я говорю, ну, конечно, Библия. Она не знает, что некоторые книги мы не читаем. Она не знает об этом. Но я подумал, сказать ей, что некоторые книги, которые там не читаем, она спросит, а почему? А почему мы их не читаем? Мы это знаем, да? Почему мы их не читаем? Вот так, образно, да, вот так, вкратце так. Были люди, которые когда-то собрались и посмотрели на некоторые из этих книг и поняли, что эти книги, они как бы не Слово Божие. Я их не защищаю сейчас. Я просто хочу сказать, что Слово Божие – это слово, которое Он говорил. А вот мы, люди, написали ее. Вот в таком виде. Но это Его Слово. Мы можем считать, что эта книга, она не в канон, не входит в канон. Вот книга Сирак или Товит, там есть такие истории там. Вот можно считать, что оно не входит в канон. Мы можем принимать наш канон. Но тем не менее мы не можем делать то, что там написано, что нельзя. Аминь. Аминь. Слава Господу, спасибо. Вы хоть знаете, что такое аминь? Не а аминь. Есть такое а есть аминь. Аминь это да будет так, а это что угодно. Аминь. Мы не можем делать то, что запрещено в этой книге, даже те, которые не каноны. Аминь. О, слава Господу, я среди своих. Давайте почитаем первый Паралипоменон. Есть такой в Библии, вот в наш канон. Оно входит в наш канон, первый Паралипоменон. Первый Паралипоменон, а какая глава? 10, по-моему, 10 глава. И там написано, филистимляне воевали с Израилем, и побежали израильтяне от филистимлян и падали, поражены на горе Гельвуи. И погнались филистимляне за Саулом и сыновьями его, и убили филистимляне Йонафана и Авинадава и Мелькисуа, сыновей Сауловы. Сражение против Саула усилилось, и стрелки устремились на него, так что он изранен был стрелками. И сказал Саул оруженосцу своему, обнажи меч твой и закали меня им, чтобы не пришли эти необрезанные и не надругались надо мной. Но оруженосец не решился, потому что он очень испугался. Тогда Саул взял меч и пал на него. Оруженосец его, увидев, что Саул умер, и сам пал на меч и умер. И умер Саул, и 3 сына его, и весь дом его вместе с ним умер. Читаю 8 стих. На другой день пришли филистимляне обирать убитых и нашли Саула и сыновья его, павшие на горе Гельвуйской. И раздели его, и сняли с него голову его, и оружие его, и послали по земле филистимской, чтобы возвестить о сем пред идолами и пред народом. И положили оружие его в капище богов своих, и голову его воткнули в доме Дагона.
И услышали весь Явис Галатский все, что делали филистимляне с Саулом, и поднялись все люди сильные, взяли тело Саулова и тело сыновей его, и принесли их в Явисе, и покоронили кости их под дубом в Явисе, и постились 7 дней. Так умер Саул за свои беззакония, которые он сделал перед Господом, за то, что не соблюл слово Господня, и обратился к волшебнице с вопросом. Они взыскал Господа, за что он и умертвил его, и передал царство Давид, сына Иисееву. Аминь. Вы знаете, это такая история, немножко, не то что немножко, печальная. Печальная, потому что это история о царе Израиле. Когда читаем в Библии, это редко, что мы встречаемся, мы видим, что Израиль бежал во время войны. Обычно мы привыкли слышать, что Израиль побеждает. Даже по сей день. Когда израильтяне наступают, они всегда побеждают. Это редко слышать, что они где-то потерпели поражение. И здесь в Библии вот это место говорит нам о поражении Израиля. Что Израиль начал падать, и они убежали. Вы знаете, Саул это один из моих любимых героев в Библии. Почему? Потому что я всегда говорю, он похож на нас. Или точнее, на меня. Он был выше всех израильтян на голову. Но я не выше всех. Знаете, он был, знаете, как это, человек, который не готовился к тому, чтобы быть царем. Кто здесь когда-то готовился, что я буду христианином? Кто готовится, что я буду ходить в церковь? Что у него в плане, когда он родился, начал расти, говорит, я буду там пастором, я буду тем и тем. Лично я никогда не хотел это. Вот точно до 25 лет я не хотел стать пастором. И даже после 25 я не хотел стать. Я стал им, но я никогда не хотел. Я не стремился к этому. И в основном люди так. А вот есть люди, которые говорят, которые вот типа все время слушают Бога. Все время получают свои личные вот эти откровения. Но Саул не был из тех. Получал откровения. Саул не писал псалмы. Саул не писал песни. Вот это был самый обыкновенный человек, который искал своих, как их там, ослица, даже не его, ослица папин. И царь своего нашел. Вы знаете, обычный человек, я когда на него смотрю, когда я слышу, как часто мы любим говорить, такой Саул, он такой, я на него смотрю и говорю, ну он как я. Он как ты. Хотел просто жить. Хотел просто жить. Но рядом был Самуэль, который не давал жить. Ну да, Самуэль не давал жить. Самуэль все время со своими пророчествами. Мало того, что ты уже сделал из меня царем, он постоянно к нему приходил, говорит ему, так не делай, так не делай, так не делай. Вы знаете, вот этот Самуэль, но в конце концов, когда он отстанет от меня? И вот однажды он приходит к нему и говорит ему, слушай, сегодня пойдешь войной. Будешь воевать. Знаете, для царей это в принципе особо не представляет какой-то трудности. Но говорит ему, ты пойдешь воевать, и сказал ему, это, по-моему, 15 глава 1 Царства, если я правильно. И сказал, ты поедешь воевать с Амалика. Вот поедь туда, будешь воевать, всех там убивай, не оставляй никого. Хорошо? Хорошо, договорились. Это берет, все там, они пошли войной, приходят, там, воюют, и поймали царь. Амаликитяне. Агаг его звали, да? Есть такое в Библии? Агаг. Вот такой хорошая фамилия. И вот Саул тоже посмотрел, ну такой хороший, он такой хороший, он тоже царь, как я. Мы можем как-то что-то. Но он почитал Библию, но не почитал песни песней. Потому что это не очень... Ох, брат, что такое? Это я, да? Вот, потому что это такая книга, которая не очень-то, такая.
Ну, не почитали ее, вот я почитаю всю Библию, или точнее, вот паралипоменон. Вы ее так читаете? Часто читаете? Того родил того, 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 и потом и родил того, и того, и того. Вот паралипоменон, хорошая книга. Вот начинаешь ее читать, и у тебя голова начинает вот так идти. Почитали. Вот Агаг, вот Самуил посмотрел на Агаг и подумал, что вот я могу делать немножко лучше, чем то, что Самуил мне сказал. Зачем убивать его? Зачем? Я помню, где-то, это был в каком году? Ну, короче, в 2003 началась война в Ираке. Американцы там наступили, там все, и поймали этот, как его там, Саддам Хусейн. Когда его поймали, потом начали его судить. Вы знаете, этот человек, я помню, что вот, когда он еще был президентом, по крайней мере, я всегда говорил, этот человек надо повешать. То, что он делает, я помню, это 89 год или 88 год, он газа там направил на всех людей, которые, на людей, на оппозиционеров, там говорили много чего. И я помню, когда его американцы поймали, посудили, и в день, когда должны его повесить, показывали это по телевизору, казнить его. Честно вам сказать, я думал, что нельзя. Вот даже до сих пор думаю, что его казнили. Можно было его оставить. Вот я же сказал, Саул, как я. Надо было казнить Агага. Я не знаю, казнить Саддам Хусейн надо было или не надо, я не знаю. Я не юрист. Но то, что я знаю, что Агага надо было казнить. Надо было казнить. А Саул смотрит и говорит, да пусть побудет, пусть поживет. И вы знаете, после этого приходит к нему, я так говорю, время же идет. И этот приходит, Самуил приходит к нему и говорит ему, я слышу, вижу много чего. Ты делал то, что я тебя поручил? Делал. Ты делал то, что я тебе сказал? Я делал. А почему этот Агаг живой? Вы знаете, часто мы делаем то, что мы считаем нужно. Мы часто Слово Божие направляем в ту руслу, которую мы хотим. Мы вроде бы читаем Библию, мы вроде бы слушаем проповеди. У вас никогда не было проповеди, которая вам не понравилась? У вас не бывает? Вот это вам не понравится точно. Это будет та проповедь, которая вам не понравится. Вы знаете, вот когда какой-то час из Слова Божьего нам не нравится, это мы оставляем Агаг живым. Это Агаг, он остается живым. Мы его просто оставляем. И вы знаете, есть какие-то ошибки, которые мы совершаем. Это особенно, когда ты не жена, ты не замужем. Совершаешь ошибки, ты ничего не боишься. Знаете почему? Потому что какой особой ответственности на будущее нет. Но когда ты уже женат, начинаешь думать, или замужем, начинаешь думать о детей, о жене и так далее. Вот Саул, когда делал то, что делал, он не думал о будущем. Вы знаете, есть одну вещь, которая в христианстве такое, слово такое, я его не очень люблю его. Люблю это, как говорят, проклятие, которое идет по поколениям. Как называется так красиво? Так? А? О, родовое проклятие. Вы знаете, я не сильно понимаю этого. И не сильно люблю этот термин, родовое проклятие. За то, что я поел яблоко, мои детей будут там, у них растут, не знаю, дерево растут и так далее. Я не до конца, я не говорю, что это плохо. Я не говорю, что это неправда. Я не знаю. Но я этого не понимаю. Вот что я понимаю, что Саул то, что делал, да, повлиял на жизнь его детей, его внуки, его правнуки, и даже на жизнь Эсфира. Даже на жизнь Эсфира. Кто читал книгу Эсфира, знает, что есть там один человек, который хотел убить Мардокея. Как его звали? А откуда он взялся? А что он не любил евреев?
Просто потому, что он был, как сказать, прадедушка Гитлера или как? Или как? Или потому, что он учился в Компартии? Если просто вы сможете делать изучение, вы поймете, что это потомок Агаг, который Сауль не убил. Который Сауль не убивал. Ему дали задачу. Вы знаете, Бог, когда тебе что-то говорит делать, Он знает почему. И Бог не надо тебе сказать, почему я тебе говорю так делать. Вы знаете, когда ангел появился к Марии, он не начал объяснить в деталях, как это будет происходить. Он сказал, что все, ты будешь беременна. Она не спрашивала у него, а если Иосиф меня будет бить? Он это вообще, Бог, знаете, Бог не рассказывает вот такие вещи. Если начинают тебя рассказывать все в деталях этого человека, спасибо. Спасибо за аминь. Но даже те, кто не сказали аминь, это так. Если начинают тебя говорить, вот ты поедешь, там налево повернешься, счастье. А направо повернешься, тоже счастье. От человека. Этот человек начинает говорить. Бог говорит то, что ему надо. И то, что тебе надо делать. Бог не тратит время в каких-то деталях, объяснит нам, там вот он будет одет в рубашке зеленой, он будет бегать так. Нет, Бог это... Зачем Бог это говорит? Зачем ему? А я о чем говорил? Я уже забыл. Кто-то помнит? А потомок кого? Потомок Агага это Аман, да? А при чем тут они? А Саул должен был убит. Да, Саул должен был убит, да? Вот потому что ему дали задачу, чтобы он избавил Израиль от этих амаликитов. А он это не сделал. А вот Самуил взял этот меч, его меч, взял этот меч и пошел, убил этого Агага. Избавил Израиль от Агага. Но это было не Самуил делать, Самуил был пророком. Это был Саул должен был делать. Это была задача Саула. Вы знаете, часто, когда мы становимся в каком-то месте или в каком-то положении, не обязательно стать пастором, не обязательно там... Вот, например, я стал мужем, поженился. Сразу чувствую, что вот есть хоть на кого-то я могу командовать. Ну, конечно, моя жена. Вот носки постирать. Вот нашелся кто-то. А вы знаете, как мне странно, и она не хочет стирать их. Не, вы знаете, вот я не знаю, как братья другие, но я когда женился, думал, что она будет делать все, что я говорю ей. Но потому что, когда мы что встречались, она как она была всегда вот. Все, что говорю, она делает. А вот как только поженились, не, ну, братья, я не прав. Но, братья, подумайте на ваш ответ, потому что она сидит рядом, скажете да, ага, я уйду отсюда, и вы будете с ней разбираться. Но, вы знаете, это такая особенность. Когда мы занимаем какое-то положение, мы всегда мы думаем, что мы все можем направить. Вот маленький Бог. Мы начинаем играть Богом. Ну ладно, жена, я не могу, вот ребенок я могу накомандовать. Я могу сказать так. Вот не ешь после 6, не ешь, а я ем после 10. Вот не одевайся так, а я так оденусь, как хочу. То же самое и Саул. Я сказал, что Саул не хотел ничего. Но когда он стал хозяином, смотрит, вот как сейчас, я говорю, и вы слушайте меня. Вот сразу хочется что-то там такое сказать, вот, что пастор вам сказал такое откровение. А нету такое особенное откровение. Кроме того, что нужно делать то, что Бог говорит делать. Вот в точность. В точность, как Слово Божье говорит. Не отнимая части Слова. Знаете, что убило Саул? Тот же меч, который он должен был использовать против Агага. Меч, который убил Саул, это меч, который должен был убивать Агага. То
ту ошибку, которую мы совершаем, которые мы не смотрим на те, как это сказать, на последствия их. Мы не хотим смотреть на них. Вы знаете, оно меняет всю поколение. А я не говорю о родовое проклятие. Нет, дети Саула не были прокляты. Если мы читаем, когда Самуил пришел к Саулу, Самуил не проклял Саул. Самуил его не проклял. Он сказал, что ты больше не будешь царствовать. Но он не сказал ему, ты умрешь. Он не сказал, что твои дети умрут. Но он сказал, ты царствовать не будешь. Бог не хочет твою смерть. Бог не хочет мою смерть. Бог не хочет, чтобы... Он просто хочет, чтобы мы перестали делать то, что приносит смерть в нашей жизни. И в этот момент он говорит, Самуил говорит ему, что ты просто не будешь царем. И идет передача власти, мгновенно идет передача власти на другого человека. Ой, чтобы я не начал тут рассказывать про то, как, злой дух от Бога пришел к нему. У вас никогда не были проблемы с этим? Злой дух от Бога. Ой, злой дух от Бога. Как может Бог, у Бога нету зла, а злой дух от Бога приходит. А в то же время, когда злой дух от Бога приходит к Саулу, да, вот Дух Святой приходит к Давиду. Происходит передача власти. Власть уходит от одного и идет к другому. Давид становится царем. Вы знаете, то, что вот многие президенты в Африку и даже в Венесуэле должны научиться этому. Когда твое время, и может быть где-то тут рядом. Когда твой срок закончился, да, уходи. Когда твое время закончится, уходи. А Саул смотрит, куда мне уйти? Куда мне уйти? Представь, я был царем, я был главный командующий, я был кто еще там? Много чего я был. И потом я еще вернусь, буду бегать за эти ослицы. Тогда я никуда не пойду. И Саул начал играться. Просто Саул уже не был царем Израиля. Вы знаете, когда помазали Давида царем, это он стал царем. Давид был царь. Царем Израилем был Давид. Это не был уже Саул. Но Саул не хотел уйти. Саул не хотел уйти. Саул умер, потому что он не хотел уйти. Если не хочешь уйти, когда Бог тебе говорит, твои дети будут платить за это. Твои внуки будут платить за это. Если не хочешь уйти, когда Бог говорит уходить. Когда время твое закончилось. О, я не говорю о политике, я говорю о нас с вами. Когда то, что я делаю, оно не приносит плоды. Вы знаете, элементарно, я был лидер домашней группы, маленький такой домашний групп, успешный домашний групп. Я, хозяйка дома, муж и собака. Мы там где-то, не знаю сколько, мы там прорывались, мы там молились, мы там и все. Я уже начал молиться, чтобы у них хоть появился ребенок, чтобы у нас уже было хотя бы умножение. 4-й человек на домашней группе. А нужно было понять, что эта группа, надо было его расформировать вообще-то. Когда твое время закончилось, надо уходить. Они говорят, он просто говорит, я легитимный. Я до сих пор на место, вот это мое. Мое подпись, оно еще в силе. И вот в этой легитимности он пошел воевать против филистимлян. И вы знаете, Йонафан, он должен был быть рядом с Давидом. Так как они заключали завет. Он должен был быть рядом с ним. Но Йонафан умер.
И еще кто-то умер, и еще кто-то умер. А там и остался какой-то там, который где-то там прятался. И весь рода Саула исчезла. Из-за чего? Из-за гордости. Из-за чего? Из-за великий я. Из-за чего? Из-за того, что мы берем Слово Божие, направляем туда, куда мы хотим. Не знаю я, о чем я проповедую. Сам уже не знаю. Запутался. Но я точно знаю, что Слово Божие, оно вечное, и оно не меняется. Я знаю, что Слово Божие, оно не адаптируется регионами, или странами, или континентами. Слово Божие, оно вечное. Аминь. Я говорю, что Слово Божие вечное. Слово Божие не меняется. Слово Божие не смотрит на то, кто слушает его или кто говорит. Слово Божие остается Слово Божьим. Я помню, это несколько лет, может, 20 назад. Один американец приехал и ко мне, как только увидел меня, подошел ко мне. Задает меня вопрос. У вас в Африку, я не знаю, почему он подумал, что я из Африки. Ну, ничего страшного. Он ко мне подошел и спрашивает, вот у вас в Африку, в церкви, что вы делаете насчет многоженства? Я никогда не думал, вот тогда вообще я не был женат. Меня спрашивают, вот спроси кого-то об одной жене, и он спрашивает меня многоженство. Я не знаю, что делают. Ну как, что делать? Я говорю, ну как, я понимаю, что это нельзя в христианство, чтобы было многоженство. Он на меня посмотрел и спрашивает, а где это в Библии написано, что нельзя многоженство в Библии? Вот видите? Ай, сестра, не лезьте туда. Не лезьте туда. Вы знаете, это то, что называется крестьянские болота. Я, вы знаете, пытался, человек учитель Библии, лет 78, ему было 78, он знал, почему он меня задает этот вопрос. Потому что бросил свою жену и женился на новую, и вот хотел оправдаться. А как оправдаться? Вот через мальчика. Нашел. Слово Божие, мы можем его направлять, как хотим. Як кажут, закон дишла и что? Ой! Вы знаете так, вот мы можем делать, что хотим с законом. Но вы знаете, Библия, она не как Верховная Рада, которая меняется, созывы разные. Нет. Были, есть. Есть люди, которые ищут, вот давай, надо читать его в оригинале. Что в оригинале написано? Прежде чем как читать в оригинале, научи этот язык. Спасибо за ваш аминь. Научи этот язык, прежде чем как читать в оригинале. Вы знаете, я учил греческий язык для Библии. Это не похоже на тот греческий, который говорят в греке. И вот когда я учил, я понял, что это только... Вот маленький часть Новый Завет написано в греческом языке. Как гречка или как там еще. Вот в этом языке. Вот это только... Есть сейчас другой, который на арамейский оказывается. А что, будешь учить арамейский, будешь учить греческий, будешь учить вот это всего, для того, чтобы доказать. Вот когда человек приходит и начинает говорить, я не говорю, что все. Вот в оригинале написано, у меня всегда тревога появляется. Лампа тревога. Потому что вот я оригинале не читал. Я оригинал не читал, я видел много вот этих, как их называют, свитки, можно ехать везде там, но оригинал там мы не видели. А вот человек приходит и говорит, нет, вот я знаю один Господь, один служитель. Он объяснял, как, что вот, как назвать, Иисус, как вам сказать, Бог только Отец, вот Сын где-то взялся, а Дух Святой это вот какая-то сила. Вот так красиво доказывал этот человек. Так красиво он доказывал. Это был моим пастором. Так красиво доказывал, что можно только поверить. Но я помню, вот в детстве,
Нам один католический священник рассказывал в детские служения, вот эти, как дети ходят. Он пришел к нам и рассказывал нам одну притчу, историю. Говорит, был такой человек, святой Августин его звали. Теолог такой. Этот теолог размышлял над тему вот эта троица, есть, если есть, как это, если нет, то как. И он размышлял, ходил возле моря, в Средиземное море. И он ходил там вдоль моря, ходил, и видит какой-то мальчик, бегает, строит замок. Этот бегает, ой, напомните меня, я проповедую о Сауле и его смерти, да? Ой, чтобы я не забыл. Мальчик бегает, берет воду и в какую-то яму там, который копал. Бегает. Вот этот человек ходит и видит мальчик, это где-то 3 часа мальчик бегает. Подумает, что он делает? И подходит к этому мальчику и спрашивает, что ты делаешь? Мальчик говорит, я пытаюсь весь это море вот туда пустить, в эту яму. Августин на него смотрит и говорит, а ты что, думаешь, что у тебя получится? А этот мальчик на него смотрит и думает, то, о чем ты пытаешься размышлять, думаешь, что у тебя получится? Вот это наши мозги, они что? Они настолько большие, как у Бога, чтобы мы могли понимать то, что у Бога. Это Мартин Лютер говорит, не Кинг, Мартин Лютер говорит, что Бог, который не может умереть, я в него не могу верить. И я тоже, как он, говорю, аминь. Если Бог не может умереть, зачем мне он такой? Да пойду я к Мухаммеду. Или к Будду, проще Будда. Он не умирает, он переходит веками и так далее. Вот лучше я пойду туда. Но если Бог не может умереть, мы пели, да, он может все. Ой, такие ваши аминь. Он же может все. Он же может все. Значит, он может умереть. Значит, он может умереть. И он еще и воскресить может. Ой, спасибо за ваш аминь. Вы знаете, Саул, он умер из-за того, что не мог поверить в Слово Божие. Из-за того, что он не мог поверить в то, что пророк говорит ему. Саул не хотел брать ответственность. Саул не хотел брать ответственность за его потомки. Вот это каждая наша поступка, все, что мы говорим Богу, мы должны понимать, что оно будет иметь какие-то поступки, какие-то действия в наши детей, в наши внуки, наши правнуки. Оно будет действовать в жизни кого-то. Вы знаете, Давид тоже не просил царства. Давид не просил царства. Давид жил спокойненько. Но Саул передал ему царство. Своими действиями Саул. Вы знаете, Бог говорит, что я нашел человека по сердцу моему. Когда Саул показал. Вы знаете, мы можем терять то, что мы имеем. Или то, что мы считаем, что имеем. Просто из-за того, что мы выходим из сердца Божия. Божье сердце, оно не поддается рациональной ума или то, как мы пытаемся объяснить или понимать. Вам честно говорю, мне хотелось, я пришел сегодня, чтобы с вами было такое служение, вот у меня было вот это хотелось, вот со вторника, когда пастор Сергей меня звонит. Я говорю, что вот хочется, чтобы мы с вами, у нас было служение в силе, чтобы у нас с вами было служение в духе. Чтобы у нас было служение, вы знаете, я люблю, когда люди кричат на служение, я люблю такой. Но не знаю, почему-то вчера просто Господь меня говорит сказать вам это слово. Сказать вам, что Он хочет, чтобы вы делали то, что Он просит вам делать. Сказать вам, что каждые ваши поступки, каждая ваша молитва, вы должны понимать, что оно имеет последствия на будущее. Я еще раз говорю, это никакого родовое проклятие. Вы знаете, от того, что вот я теряю работу сегодня, да? Какое там родовое проклятие? Если я не смогу платить за учебу детей,
если я не могу там обеспечить им какое-то хорошее будущее, какое там родовое проклятие? Можешь подниматься на какую-то гору, там ничего там не поможет тебе. Тебе надо будет найти просто работу. Элементарно. Никакой гору там не поможет тебе. Никакой встреча с Моисеем не будет тебе помогать. Вы знаете, Саул потерял царство. Или Саул умер. Что же убил Саул? Убил его. То, что он продолжал делать вид, что он царь, в то время, как ему не надо было быть уже царем. В то время, когда ему надо было покаяться. Покаяние. Покаяние – это самое сложное, как сказать, самое сложное слово, которое я когда-либо слышал, или можно так сказать. Вы знаете, у каждого человека есть свое понимание покаяния. Есть одна, вот есть то, что мы можем назвать абсолютное. Но есть у людей разные понимания покаяния. Кто-то думает, что если я тебя обидел, что-то неправильно делал по отношению к тебе, делал это при всех, мне надо будет ждать, когда уже все уйдут, я подойду к тебе и говорю: брат, извини. А вот так вот ты молчишь и смотришь, я говорю: ну, брат, извини. Ну, извини же. Ну, извини же. Я прошу, чтобы он еще смирился, вместо того, чтобы я был смиренный. Наше покаяние. Помню, когда-то мы играли в футболе с братьями. Давно я молодежным пастором был. И я не знал, что один брат, который там, но я просто был ему неугоден. Вот я ему не нравился. И он все время обещал всех, что когда-то меня даст. И мы играем в футбол. Ну, футбол это же, как говорят, мужская игра, да? Где-то там кто-то ударил кого-то. И брат на меня налетает, кричит, все, руками: сейчас я тебе, я вот так. Я уже не знаю, думаю, ну как себя вести. Вот ответить ему или себя вести по-пасторским. Я уже думаю, как, что. Пока я это думаю, люди пришли и нас развели. Все, это проходит время, прошло время, уже каждый идет домой. Я вижу, брат подходит ко мне. Пастор, извините. А я говорю: ну, я не знаю, может, я пойду в ад из-за тебя, но я тебя не прошу. Нет. Только если ты это... Вот такими же крики, вот такой же истерика, которая у тебя была на поле, да? Вот я хочу его видеть в церкви. Ты всем объявляешь, что: пастор, прости меня. Вот с таким же криком. Я такой гордый, да? Не, я логичный. Я логичный. Вот то, что мы делаем, вот никто не видел. Я кого-то там обидел, вот там, да? Давай буду каяться там. Но то, что я делал публично, это должно закончиться публично. Вы знаете, когда Самуил пришел и обличал Саул, знаете, что Саул сказал ему? Ну давайте выйдем на улицу, давай выйдем, покажем всем, что все нормально. Ну давайте, чтобы все видели, что все нормально. Ну что ты? Ну я понимаю, что неправильно поступил. Ну давай выйдем, что ничего не произошло. Самуил продолжал играть в церкви. Простите, Саул. Он продолжал играть, вот игры в церкви. Часто мы играем в церкви. Мы не в церкви, мы играем. Мы играем вот так. Простите меня, я прощаю. Простите меня, я прощаю. А я вообще тебя не простил. Тебя не простил. Тебе надо попросить прощения. А что, человек должен прийти на колени? Не, если он меня обижал на колени, то на колени тогда. Если, не знаю, оно должно, знаете, это должно быть смирение. Это должно быть в смирении. Давид
На самом деле, когда Бог говорит, что это будет человек по его сердцу, это будет смиренный человек. Когда Давид неправильно поступал, он не прятался где-то в комнате и позвал, пророк сказал, давай разберемся. Все знали об этом. Как я знаю, что все знали об этом? Потому что я читал в Библию. Потому что написано в Библии, Давид выходил и просил прощения. Давид, можно сказать что угодно о нем, но это был человек, который знал, как каяться. У меня есть один друг, он служил раньше в Севастополе, сейчас он уехал. Этот брат, он очень интересный. Очень интересный был. Мы с ними знакомы, вы знаете, еще со школы, если я могу так сказать. Я его хорошо знаю. У него одна особенность. Если он тебя обижает или что-то неправильно делает, он попросит прощения. А он умеет обижать людей. У него это как дар. Он что-то так, не бывает, не проходит минута, чтобы он что-то делал. Вот даже сейчас, когда он есть далеко, когда он что-то делает по своей Facebook, что-то пишет, это должен вот кого-то он застрелить. Но как только он узнает, что он тебя что-то неправильно сделал, он подойдет к тебе и попросит прощения. И я смотрю на него, знаете, я вижу, как реально Господь благословляет его. Как Господь благословил его всю жизнь. Я вижу, как человек идет, знаете, наверх. Я не могу говорить о себе, потому что я не скажу, что у меня такой дар, как у него. Но я могу говорить об этом брате. Я могу сказать, что Господь благословляет его именно потому, что он умеет каяться. У него покаяние есть. Реально способность покаяться, признаться, что я был неправ. Что стоило? Что реально стоило этого Саула сказать? Самуил, ну я так хотел дружить с этим Самуилом. Знаете, нам царям должны платить за вредность. У нас друзья нет, мы так просто. Вот я нашел Агага, мы сможем дружить. Он мог это сказать. Вот нашел человек подружить, но, пожалуйста, давайте я его убью сейчас, и все будет как надо. Ну что стоит признать, что ты не прав? Что стоит? Оно не стоит нашей жизни, оно не стоит жизни наших детей, оно не стоит жизни наших внуков, оно не стоит, что наша рода просто исчезнет. У Саула никто ничего не получил. Единственный, кто был царем, это он, и все. Обычно царство передается. Обычно царство передается, и человек, который не был ни родственника, никто, он из далекий какой-то там, непонятно откуда взялся, и вот он становится царем. Все потерян. Из-за чего? Из-за чего? Из-за какая-то гордость. Из-за чего будем терять то, что мы имеем? То мало, что Господь дал нам, почему мы будем это потерять? То, что Бог, знаете, когда-то Бог на тебя, на меня посмотрел и сказал, что я тебя полюбил и поставлю тебя перед всеми людьми. А что я буду это терять? Даже если я не понимаю Бога, я не понимаю, что там Он учит, я не понимаю, что там это все, но почему я буду терять то мало, что Он мне дал? Кто-нибудь здесь получил когда-то исцеление? Кто-нибудь здесь когда-то получил какое-то освобождение или спасение, что-нибудь. Вы знаете, когда говорим о спасении, часто оно звучит как что-то виртуальное, которое можно не ощущать, как ты не можешь это не взять. Но когда-то ты просто был одинокий. И что появились возле тебя братья, сестры, люди, которые с тобой никогда бы не разговаривали. У тебя никогда не появилось у тебя то, что раньше не было. Что тот, кто может прийти тебя утешать. Что Бог может тебе сказать слово утешения. Что Бог может тебя поднимать или благословлять. А почему это терять? Зачем это терять? В Библии написано, что оторвали Саулу голову.
Филистимляне пришли и оторвали ему голову. Взяли, использовали тот же меч, который ему давали. Тот же меч, который был знак, с которым он вел Израиль на войне. Тот же помазание, которое было дано тебе, для того, чтобы истреблять всех бесов. То, что было дано тебе для того, чтобы исцелить, для того, чтобы освобождать. То, что тебе было дано. Почему оно должно возвратиться против тебя? Мы обычно хотим что-то великое делать для людей или для Бога, или как-то. Можем, вы знаете, самое великое, что мы можем делать для себя, это принимать Его Слово. Это принимать Его Слово такое, как оно есть. Это принимать Его указания так, как Он дает, без какие-то, вы знаете, принимать так, как есть. Без оригинала, без вот эти все философии. Вы просто принимать Слово Божие так, как оно есть, так, как Он дает, так, как Он говорит. Даже когда непонятно. Вы знаете, я, когда читаю, Самуил пошел в дом Иисея, чтобы помазать Давида в царя. Он не знал, кто такой Давид. Он даже не знал, как Давид зовут. Он не знал, как зовут. Он пошел в доме. Представьте себе, вы идете в дом у брата, стучите в дверь, заходите, говорите, выводите меня, все ваши дети. Я должен их помазать. Выходят дети. Как всегда, вы знаете, все родители любят своих детей, да? Одинаково мы их любим. Но у нас есть один, который любим больше всех. Этот вызывает тот, которого он любит больше всех. Который выглядит сильным. Вы приглашаете его, ничего не происходит. Второй, третий и так далее, ничего не происходит. А Самуил не должен был знать, сколько детей у Иисея. Но он понимает, что Бог не напрасно его позвал туда. И говорит, вызывайте этого мальчика. Вызывайте ваше последнего. Того, кого надо, пусть идет. Вы знаете, твое, оно никогда ты не пропустишь это. То, что Бог приготовил для тебя, оно никому не уйдет. Никто не заберет твое. Вы помните, когда для Соломона было приготовлено царство? Соломон был еще молодым, и его брат забрал его место, сел на его престол, собрал вокруг себя всех. Но в конце концов, кто стал царем? Соломон. Твое, оно никуда не уйдет. То, что Бог приготовил для тебя, твое помазание для тебя, та работа, которой ты мечтаешь, оно для тебя, оно придет для тебя. Тот муж, который ты ждешь, не знаю, уже ты начал думать, вот у меня уже волосы так уже побелели, как вот это место, я не знаю, когда выйдешь замуж, может 80 лет, но он придет. А та сестра, которая постоянно уходит, не бегая, она придет. Твое, оно никуда не уйдет от тебя. Потому что Бог никогда не опаздывает. Если это было не вчера, это значит, что это для сегодня. Если не сегодня, то завтра. Если не завтра, то послезавтра. Знаете, Бог, то, что приготовил для тебя, ты получишь это. Твое, оно никуда не уйдет. Вы знаете, тем больше люди будут смеяться с тебя. Тем больше тех, что окружающие будут смотреть и тыкать тебя пальцем. Знай, что это говорит о том, что оно приближается. Тем больше смеются, тем ближе оно приходит. Тем ниже ты опускаешь, тем ближе ты приходишь к Богу. Давайте не будем терять то, что Бог готовил для нас. Давайте не будем выбрасывать то, что Господь приготовил для нас. Хотелось бы, чтобы мы вместе с вами сейчас встали и помолились Богу. Хотелось бы, чтобы наша молитва, это не было, вы знаете, чтобы это не было просто, знаете, как очередная молитва. Но чтобы наша молитва, она была молитва, что мы приходим перед Богом и говорим Ему, что Господь, когда-то, на какой-то случай,
Я не делал то, что ты меня просил. Верни меня на пути. Я хочу делать то, что ты говоришь. Великий Бог, мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя, Господь наш Бог. Мы благодарим Тебя, Господь, за Твою милость. Мы благодарим Тебя, Господь, Ты Бог милостивый. Ты Бог милостивый. Великий Бог, я прошу Тебя во имя Иисуса Христа. Я прошу Тебя, Господь, за церковь Твою. Я прошу Тебя, Господь, за каждый человек на этом месте. Мой Бог, Ты хозяин нашей жизни. Ты Бог всего. Папа, я прошу Тебя во имя Иисуса Христа, чтобы Ты проявлял Твою милость к нам. Господь, чтобы Ты простил нас, великий Бог. Господь, я не хочу, чтобы мою голову положили в капище, мой Бог. Прости, Господь. Прости, мой Бог, за то, что когда-то, Господь, за то, что я не делал Слово Твое, за то, что я не исполнял то, что Ты сказал, за то, что я не ходил Твоими путями, за то, что я хотел сам направить, великий Бог хотел направить Слово Твое туда, куда я хотел. Господь мой Бог, я прошу Тебя во имя Иисуса Христа, яви Твою милость, будь милостивый к нам, Господь. Мой Бог, я прошу Тебя, прости нас, Господь, за то, что мы ушли, Господь. Мы ушли с пути, мы сбились, великий Бог. Мы хотим идти, Господь, Твоими путями. Господь, мы хотим делать то, что Ты говоришь нам делать. Господь, мы хотим уничтожать Амалек, Господь. Мы хотим уничтожать Амалик. Мы хотим уничтожать этот Агаг. Мы хотим делать Твою волю, Господь. Но не направить ее там, где мы хотим. Великий Бог, будь милостивый к нам. Господь мой Царь, будь милостивый к Твоей церкви. Господь, благослови Твою церковь. Мой Бог, благослови церковь Твою. Шенде бака селе боку шинде. Отекеле бабалия бере бо сондо боку кенда. Baba bolia baba zanda kende bubulia bezeda baba shanda. Rebagatanda bolia bele buluba sanda baka shikere buluba sanda. Bakenda baba sanda. Господь, я прошу Тебя во имя Иисуса Христа. Пусть, Господь, кровь Твою очистит нас, Господь. Пусть кровь Твою омоет нас. Кровь, которая была пролита на Голгофу. Пусть эта кровь, Господь, омоет нас, Господь. Великий Бог, мы хотим начать новую жизнь, Господь. Мы не хотим жить, Господь, этими ошибками прошлые. Мы не хотим жить, Господь, то, что мы делали раньше, Господь. Мы хотим жить новую жизнь. Мы хотим, Господь, изменить нашу жизнь. Мы хотим, Господь, направляться там, где Ты идешь. Господь, мы хотим идти за Тобой. Великий Бог, благослови, Господь, каждый человек на этом месте. Мой Бог, я прошу Тебя, Господь, пусть сила Твоя проявится в их жизни. Мой Бог, я прошу, пусть, Господь, все, что было высвобождено против них, Господь, да будет оно разрушено во имя Иисуса Христа. Мой Бог, я благословляю каждый человек на этом месте. Бог, я прошу Тебя, пусть, Господь, сила Твоя проявится в их жизни. Мой Бог, Ты знаешь, в чем каждый здесь на этом месте нуждается. Господь, я прошу Тебя, чтобы Ты пришел в жизнь, Господь, и ответил на их молитву. Мой Бог, я прошу Тебя, Господь, чтобы Ты дал, Господь, желание их сердца. Во имя Иисуса Христа. Мой Бог, я благодарю Тебя. Я благодарю Тебя, вечный Бог. Я благодарю Тебя, сильный Бог. Ты, Господь, который открывает, Господь, и никто не закроет. Мой Бог, то, что Ты открыл нам сегодня, никто не закроет это. Спасибо Тебе, Господь. Спасибо, великий Бог. Во имя Иисуса Христа.